Олександр Кірш, народний депутат України, фракція Народний фронт? Добрий вечір вам. Здравствуйте. І хоча звісно, що ви як економіст, будемо говорити детальніше про Гонтарєву, її наступника, про те, що там МВФ, про що говорили з нашими чиновниками у Сполучених Штатах Америки, давайте Почнемо із візиту Олега Ляшка до Назара Холодницького. По Перше, чи дійсно не повинно бути в кабінеті керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури прямого зв'язку з президентом? Хто повинен мати взагалі цей прямий зв'язок? Разделяя недоумение народного депутата, если этот орган действительно должен быть независимым, то там категорически не должно быть президентского телефона. То есть, может быть, он и должен быть где-то так, это тихонечко спрятан, но не так на виду, знаете, демонстративно, когда как бы афишируется то, что никакой это орган на самом деле не независимый, а вот у меня прямая связь с президентом, видимо, для того, чтобы президент позвонил независимому органу и дал указание. А для чего еще? чтобы он позвонил президенту, маловероятно, чтобы этот э, телефон использовался для того, чтобы э, генерал Холодницкий, если он действительно в 30 лет генерал, звонил президенту. То есть, видимо, это для звонков оттуда. А зачем? А что это тогда за независимость? А не многовато ли у нас независимых коррупционных, антикоррупционных органов, которые уже борются сами с собой, борются с прокуратурой, борются с серверами, потому что они у них вечно ломаются. А результата нет. Вернее, результат есть. Украина на на первом месте в мире по коррупции. Точно так же она еще наверняка на первом месте по количеству антикоррупционных органов. Ну, дехто под сумнев ставит эту статистику, але в будь-яком разе, думаю, точно мы ми, э, дай -дай Допустим, мире не на первом, а на втором, а втором третьем. Вот, это же не принципиально, если какая-нибудь Зимбабве впереди нас. Не это же важно. Все борются с коррупцией, а коррупция на первом месте. Может быть, на втором, если это кого-то утешает. Вот, Чи Ляшко сам придумує, чи йому піарники про це розповідають, як йому себе вести, але він дуже таку, по-перше, в принципі, його можна б не зачіпати, тому що А в... я не знаю, що його трогали. Скажемо, не знаю, чесно, не знаю, зумів, зумів, що Мала вірогідність того, що Ляшко, скажімо, сяде в тюрму там, за те, що він свій придумав. Ну, Нуліва да. вероятність. Ну, а значи, от того, що попаде все на вентилятор, була вероятність, дуже висока. але з іншого, боку, з іншого боку, люди, які дивилися це реаліті шоу, до речі, і в ефірі телеканалу Еспресо пряму трансляцію забезпечували, там депутати народні з радикальної, а потім, очевидно, вимкнули і трансляція припинилася. Ну це такий А, Він ставив запитання холодницькому, які напевне хотів поставити би кожен громадянин України, який цікавиться, хоча б якось політичним життям, і не тільки політичним. — Кстати, статі от були нігнятне Да. і от в цьому плюс що він ну ніби за мною народ, і дійсно запитання. А я я писав вам запит як депутат? От, ви можна Я вам скажу, коли по цьому телефону президентському або другому Холодницькому посоветували визвати Ляшко, или возбуждать против него дела, ему оказали медвежью услугу и тем самым окончательно как бы поставили на нем крест. Но мы видим, как он себя ведет, этот генерал, перед народным депутатом, он ничего не может нятно сказать, что-то бекает, мекает. Это наш знаменитый антикоррупционный орган, который, может быть, выше всего, Далишкова взял за шкирку, мог бы взять за грудки, сделать с ним все, что угодно, но он то же самое сделал в моральном плане. Точно так же мог бы поступить любой депутат. У меня у самого масса претензий к каждому антикоррупционному органу, в первую Очи на ЗК. тобто ви вважаєте, щоб закінчити цю тему, що такі походи ось просто відчиняють двері і заходжу, тому що я депутат. Ну не тільки де, там голова фракції, один з лідерів президентських слів Слуга народу має право, тобто народи депутати мають право затівати. Ні, він не об'язано, но він має право. То ви І, не зараз. Шон этим правом пользуються. Я би теж пошов новомісці, не дай Бог, конечно, оказаться на місці по назвіваю ну, речі золота цепура, «шліпера», там феня, все інше. Воно допустимо в риториці ну державного діяча високого рівня. Я вам скажу, после того, как мы прослушали записи президента Украины Кучмы, и там были и не такие слова. Ну, раз можно президенту, почему нельзя э лидеру фракции или народному депутату, тем более мы знаем депутатов, которые, в общем-то, позволяют и не такое. Ну, политическая риторика э в політиці за кулісами, вона не змінилася. А чего она должна была измениться? Что жизнь изменилась? Это как раз нормально. Мне непонятно. Ну, что, что меняется, Существо проблемы. Не Существо. Почему при таком количестве якобы независимых антикоррупционных органов, никто не посажен, кроме попытки посадить Насирова, и то сажают его не за то, что надо. Гонтарева не сидит. Украина первая месте по коррупции. А антикоррупционные органы процветают и выписывают себе колоссальные премии. Вы порадовали Бляшку реалити-шоу «Роботы»? Ну так от ходити і запускати виф. Я думаю, він ще свого добьётся не тільки в реаліті-шоу, а й в політиці, це може давати таку рекламу. закінчимо з ляшком, а тепер от важлива тема про це якось так пишуть, ну але так ну в спеціалізованих виданнях навіть інтернет-ресурсах не на загал. Про те, що відбувалося у Вашингтоні, куди приїздив міністр фінансів України, розумію, пані Гонтарєва Там була хто там ще був, я не знаю. Її похвалили. От сьогодні кажуть про те, що її високо оцінили, і навіть, нібито перед нею відкриті двері на топ посади. у световые американские, европейские финансовые э, установки какие-то, финансово экономичные что там реально топ-зирка, как Владимир Кличко. Как ну, э, вы оцените такую оценку деятельности пани Гортера? Это Ворторів? замечательно. Пусть ее там назначат в какой-нибудь стране министром финансов, как я резко после нас назначили министром финансов пуэрто рика или пусть ее в США назначат руководителем Федеральной резервной службы, ихнего национального банка, который там в Америке. Пусть она им там делает всякие фокусы, какие делает у нас, когда курс за одну ночь изменился с 12 до 36, а потом за другую ночь упал с 36 до 12. Вот пусть она им делает такие фокусы с обрушением банка, э, причем при этом обрушении защищаются все, включая фонд гарантирования вкладов, но не защищаются вкладчики. Пусть она такие фокусы, как с Михайловским, как с Дельты, как с Приватбанком сделает в Америке, ее там оценит еще выше. Диамант банку станет. Да, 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 замечательно. То есть сразу это высоко оценили, путь берут себе на а работу. может такого Мы же не знаем, чего. Я думаю, что они такого хотели, чтобы такая была в Украине, а не чтобы такая была в Америке. Пусть ее берут себе на работу. Разве она им так понравилась? Я не Но... знаю, за что ее можно хвалить. За 1236-22, за разваленные банки, За по, що? по реформам, те, що вимагає МВФ Какі реформи, такі реформи нас це, вже інша тема. Це не про неї. Те, чого вимагало МВФ, і воно знову це повторило. Я так розумію, що розмова за зачиненими дверима була, можливо, навіть не такою приємною, як вона озвучується в змі, але вони поставили питання руба: що все ж таки пенсійна реформа підвищення пенсійного віку, раз і друге, що давайте швидше там якось шевеліться з тим, щоб робити ринок землі. І от сьогодні була інформація, що МВФ ще раз сказав давайте ринок землі інакше. Ну, что иначе? Ну, гроши, думаю, Конечно, не если выбирать между ростом пенсионного возраста и рынком земли, то, безусловно, лучше рынок земли. Как бы из двух зол выбирают меньше, потому что повышать пенсионный возраст в Украине просто некуда. Его чуть-чуть повысить, и он уже будет больше, чем продолжительность жизни. Да. Чем продолжительность жизни. То есть, мужчины до пенсии точно не будут доживать тогда, а женщины будут доживать в исключительных случаях. Поэтому, если стоит выбор либо рынок земли, либо повышение пенсионного возраста, то тогда уже лучше рынок земли другое дело что народ эту идею тоже воспринимает плохо поэтому рынок земли должен внедряться постепенно поэтапно не сразу все понимают что земля и так поделена но поделена незаконно что рынок земли теневой незаконный все равно существует поэтому должна быть некая легализация но к этому нужно подходить поэтапно раз МВФ требует придется все равно по крайней мере это лучше чем рост пенсионного возраста но я думаю что скорее это не МВФ требует а сначала наши попросили от МВФ попросили у нас МВФ то-то и то-то, и МВФ как бы озвучивает, просит именно то, что мы сами, я имею в виду правительство, попросило, чтобы у него попросили. Потому что МВФ, я всегда повторяю, как шлюха, даст все равно, это его работа, давать. Просто для видимости они дают какие-то условия. Выполним мы условия, не выполним, все равно дадут. Поэтому нужно учитывать и это тоже, и я бы не торопился. Не то, что с повышением пенсионного возраста, это само собой категорически, но и с внедрением рынка земли. Возможно, он нужен, это другое дело. Но не нужно вводить рынок земли, потому потому, что этого хочет МВФ. Нужно вводить рынок земли, потому что это необходимо экономике Украины, если это соответствует нашим национальным интересам. Но все равно это должно пройти через сито ваших коллег в Верховной Раде. Без этого же не будет ничего. Ни пенсионной реформы, ни рынка нужно земли. смотреть, какая именно пенсионная реформа. Если пенсионная реформа с ростом пенсионного возраста, я голосовать не буду. Если рынок земли внезапно сразу и резко, я тоже голосовать не буду. Но в принципе идея рынка земли не отрицается, лишь бы при этом не пострадали э, люди. То есть нужно просто это, к этому относиться грамотно, взвешенно. Вот, а не так, что МВФ сказал, все, тут же одобрили. Ну, кто управляет тогда страной? Тогда что это за независимость? Это просто закупница. столица Украины переехала. Из Москвы в Брюссель, в Вашингтон. Нет же независимости тогда. Святова Здесь вопрос принципиальный. Че нет? Светла за кулиса? За кулиса? Ну, я бы не сказал, что за кулиса. Но вот все время нами кто-то командует. Раньше Россия, теперь МВФ. Мне не нравится сам факт, что рынок земли вводится не потому, что Украина так решила, а потому что МВФ этого требует. Вот это неправильно. А вот еще буквально несколько запитаний, уже я вас отпускатиму. ему. Кажуть, що ну я до речі це чув від представників Нацбанку ще тільки коли Гонтрі написала заяву, що ця людина і ми по про... чи з вами, чи з кимось говорили про це, що Лавренчук може очолити Національний банк України не слышав. А... Это человек, который очолил Райфайзенбанк, я так понимаю, в Украине. Как вы можете оценить, что в принципе не так важно, кто будет очолить вот установку? Нет, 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 это как раз важно. Важно, что был не политик, что был банкир. Раз вы сказали, что вот эта фамилия названа и что он был руководителем Райфайзенбанка, это действительно нормально. И то, что он не политик, и то, что он был банкиром, и то, что он возглавлял достаточно серьезный банк, все это на плюс. То есть он не является известным представителем какой-то политической силы, это безусловно плюс. Ну, а надеюсь, что руководитель Райфайзенбанка был все-таки грамотным специалистом, именно грамотный специалист и должен быть на этом посту. А вот жулик он или нет, это, к сожалению, покажет только будущее. Наши хвилины, я буквально 20 секунд он них запомнил, совсем коротко. Чего вы за то, чтобы давали людям гроши за экономию субсидий, там 700 гривень передбачает уряд? Я за монетизацию льгот однозначно. Чем пенсионеру говорят, вот на тебе билет на поезд и езжай куда хочешь, лучше бы ему эту сумму дали деньгами, а он бы уже сам решил, ехать ему на поезде или в маршрутке, или, может быть, лучше пешком пройтись. Тось я за монетизацію льгот лишь бы, опять же не жульничали. И і на останок з 15 травня, що понеділку о двадцять виходитиме тут в ефірі телеканал Еспресо. Ваша програма Школа виживання. Про що буде ця програма? Будемо говорити про останніх налогівих змін і про те, як з ними боротися. На язиці простим людям, простим підприємцям, щоб розуміли і ті, хто не має спеціального бізнес, бухгалтерського образування, щоб було зрозуміло, що змінилося і як з цим боротися. Дякую. Тому дивіться, з 15 травня, от, там, менше місяця, залишилось пан Кирш буде розповідати, як вижити малому і середньому бізнесу. Та й в принципі не тільки їм, а всім нам. Дякую, що прийшли до нас Спасибо. в гості.